Ну, есть особенности. Он-то вроде такой незавидненький, простенький, но есть особенности. Для того, чтобы он был шире, Сережа, хозяин, он сделал их на теплый занос и расширил. Поэтому здесь пчелы, ну, таким образом сделал шире сами вот эти лежаки, на чем спать. И очень удобно. Ну, вот наш водитель не может проснуться уже почти 12 дня, ему так понравилось. Говорит, нет, никуда не поеду, есть не хочет, в туалет не встает, вот это спит, лечится. Да. Вот такой домик. Ну и с этой стороны пчелки проснулись. Здесь уже акация начала цвести. Да, и очень сильно как бы используют нижние листки круглые. Да, и уже говорят давно, и ну как бы хорошо нравится им. Угу. Да, надо делать тоже нижние круглые, вот то неудобнее. Да, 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 да. Нижний пространство. И, кстати, вот полив постоянно идет, ну, вот этого декоративного, как он там называется, забыл. Да, постоянно идет. Вот вкопана труба, и вот он идет. И да, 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 должно в перспективе все закрыть и не будет жарко, да. Ну, люди творческие, вот даже экспериментируют в виде, крыши сделали в виде пирамиды. Энергию собирают. Собирают энергию тут, да. Ну, есть такая теория, да. Вот так вот.